Всем привет! С вами Ислам и сегодня начинаю свой летсплей на Адванс RP третий сервер. Я получил второй ну Ой, на Адванс RP белом сервере я получил второй левел. Купил себе скин за 50 тысяч. Задонатил себе а, деньги 40 тысяч. 40 рублей, 40 тысяч. купил себе лицензии 98. Так, вот. А, профессиональный уровень прав. И на оружие. В этом дисплее я вам покажу, как работать автобусником. Вот. Шахта. Завод. Давайте добежим. А, надо найти одного человека. Его канал я вложил в описание. Нету. его в сети. 21 час я думаю никого не будет. А, я вам вас всех поздравляю с каникулами. Вот. Около 14 минут. Откуда я знаю, как это стало. А, это за час в игре. Вот, давайте добежим. Я все деньги потратил. Ничего запись я такая как вырос без Заработал на автобусе. Самая прибыльная работа это в шахте и городской и завод. На заводе когда едешь там не ступаться. Так. Давайте добежим. напишу пришла. дом. Ну, раз за 300 У меня нету денег, но я могу задонатить. Еще посмотрю. Главное, админа сервера Томми. А, Нет, ну его сети. Уф. Поешь, что ли? Сколько здесь людей держится за автобус? Я в шоке. Надо, главное, поймать автобус. Вот он купил себе скин за 50. Да. Это нифига ни не ни байкер. Он просто скин купил. Я хотел купить, но мне понравился этот скин. Пока этого потом надо мне быстро собрать автобус. Сегодня мне поставили три колор. Кабельная два года не платил. А, я еще хотел сказать, я еще друзей на Advanced RP. Блин, все в жопу, я же говорю. Сейчас толпа там будет. Надо ждать, пока появится новый автобус. Вот так вот. Так, урода. Педик. Так, вот. А, начинаем. Десять далее. Завод. Все нафиг. Не успели бы. Не успели бы? Мой автобус. Мой автобус, ребята.

Так, вот, вот, я только что начал работу. Даже второй раз. Первый раз был завод. Три прибыльные работы здесь. Такси, автобусник и, конечно же, больница СФ. ЛС, то есть. Ну, больница люби, любые. С четырех лет в штате. С пяти лет в штате я пойду в любой клуб. Волкосы на остров могу пойти. С трех лет читать идет прием. Э, ну, с третьего левела идет прием в э, армию. У меня только... Сейчас посмотрим. Да, уходит. Статистика. 5 из 12 и надо еще играть на сейсбе. Ну давай, давай, давай. Опа. Играть на сервере. Сколько? Семь часов. Это немного. Необходимо 20 минут на, на сервере, чтобы получить эксперимент очки опыта. все ко мне у меня дешевле. Не хотите, как хотите. Все ко мне у меня дешевле. Все. Хочу побольше заработать. Вот первый покупал, Первый. 10 все камни у меня дешевле все ко мне все ко мне но, но ко мне ко мне ко мне ко мне короче пускай один билет будет я один раз поймал пора заработал где-то 10к да там была там короче заправился человек на 300 литров. Ой, блин, как я был не знаю, Забанил Здесь администрация очень активная. Могу спросить у нее. Они сразу напишут. как связь от Так, кстати, призыв. Сколько я читаю призыв? Ой, я не написал в армию. Ой, ой, я ее не туда, не туда, все боится. Блин, надоело это. Надоело. Гоу, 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 он уже пишет. Сейчас через пять минут она отвернется. вот. Управление полиции. ФБР тоже можно для 10 ранга когда полиция будет. Пять лет сюда, типа, полиции в то есть. Лицензии на оружие на есть. Баяну. А вот это толпа, я понимаю. Машины, машины. Не какой-то чит. Там, я... Вот я доехал и у завода был какой-то читак. Подъехал к заводу, хотел завершить работу, под, подработать на заводе. Какой-то читак заливал мой автобус. И меня кинуло по Я не получил зарплату. Я тогда два круга зовут. Там было бы 6К. Так. Ткань. Завтра будет новый сплей. Я надеюсь. Так, вот вот наконец-то. Так. Чи. Ми. Сто евро. За 250! Ну Пацан думает, что не Ну так, ну я вам показал, как работать автобусником. Надеюсь, что вы поняли. Надо драться за... Не надо драться за автобус. Не надо драться за автобус. Ну, короче, всем пока. Не надо уходить на тренировки.